Всем привет! У нас опять зима. Мы были на рыбалке, на форель. Наловились. Ну а вы смотрите. Будем здесь ловить. Там есть карпы, есть штёрч. Не помню, как он на русском называется. Так, здесь разные форели. Итак, будем начинать. Я уже давно не блинковал, не блеснил. Ну что такое? Вчера поехал, несколько штук купил. Я-то вообще сильно не блесню. А что будем пробовать? Да, у них холодновато, чем у нас. И снега поболее, чем у нас. Так, бабушка тоже здесь. Вон уже одна стоит. Он под носом стоит, а ее даже не интересует. Есть! А, сошла. Сошла. А, не взяла, смотри. Ну. Ну что ты не взяла? Ты посмотрела, мимо проплыла. Ну, одна уже сошла была. Я видел. Блин, теперь снежок пошел. Есть. Есть. Вот такая штучка. Форелька. Время. Плывут за блесной себе. Хорошо, тут снизу немножко видать. Мне уже жарко становится. Килограмм 36 грамм. Килограмм 36 грамм. Вот.
Вот это еще меньше. $88 грамм. Попробуем на эту. Она слабенькая. Но для этого водоема хватит. Зашла, камеру поздно включил. Ну, так я уже сколько раз кидал. Так. Ну, маленькая. Маленькая. Граммов 200, наверное. Вон они. Пыталась взять, живу за берега. Фу. Все. Успокойся. Успокойся. Почти все блесна, которые я купил вчера, рабочие. Я еще не все испробовал. Это не так сильно большая. Ну вот у меня красный нос. У тебя тоже? Это, если не ошибаюсь, лакс форель. Нет? Это регенбоум форель. Или наоборот. Я путаю в них. Такой рыбак я. Кольца мокреют, замерзает все. О. Ах ты, ушла, блин, шайсе, что-то у меня с очком, блин, сошла. Вон, сачок зацепилась, сачок тоже замерзать начинает. Другую. Оба, сразу. Только кинул с ней.
Молодец, еще и сама отцепилась. Ну, Керша теперь зацепила. Тихо-тихо. Так, это у нас 5 грамм. О! Вот она стоит. Вон она. Было бы солнце, наверное, было бы хорошо видно. Wolltest du wieder daher? Alles klar. Ganz kurz mal nur her. Hätte ich wieder fast vergessen. Ein bisschen. Ja. Danke, dass du mich erinnert hast. Пятый раз, наверное, закидываю, что-то не сразу берет. Он тут круги наматывает. О, есть. Или сошла. О, пыталась опять. Во. Вон, ну-ка, ну-ка. Давай, давай. Вон она. Уж отплыл. О, прямо за берега схватила. Чуть не схватила. Давай, бабушка, давай. Вон, клюет у тебя. Держи. Идти на другой водоем. Тут рыба другая. О, здесь вода тоже заходит или уходит. Здесь, говорят, другая рыба. Здесь глубина чуть поменьше. О, только кинул.
Ох. Успел. Слезла с крючка. Вот такая вот. Не успел закинуть, уже тащит. Кстати, удочка. По фундуку. Шпринг или фирутку? Тут маму снимать? Маму не снял. Классы, как она прыгала, какая красивая. Икра. Смотри, икра, кажется, упала, выпала. А? Икра выпала, смотри. А, я же там взвешивала. Я там не сколько. 4 у меня там. Столько вырезать придется. Вот такой улов. Так, наверное, будем собираться. Руки уже замерзли. И уже, я не знаю, сколько времени. 12 где-то. Сейчас посмотрим. 11:30, 9:30, в 10 где-то мы начали рыбачить. Замерз. Штука. Да? Очень большая тоже. Будем разделывать, чистить, будем делать маринад, не маринад, а будем засаливать, так сказать. Мариновать. Будем мариновать. Кое-что может быть коптить. А кое-что может быть жарить на филе. Ну, большие, наверное, пойду на филе. А мелкие, наверное, будем мариновать.